Жили на свете два человека. Они были похожи как братья. Две руки, две ноги, одна голова. И в сердце каждого из них таился огонек. Они очень бережно хранили свой огонь, не давали ему погаснуть. Однажды увидели они, что другим людям не хватает огня. Они мерзнут от холода и путают дороги в темноте. Первый человек испугался и спрятал свой огонь. Он боялся, что у него самого не останется тепла и света. А второй подошел к людям